Всем привет! Речь пойдет сегодня вот об таком товаре. Шнур AUX разной расцветки. Черный, синий, зеленый, фиолетовый, красный, белый на любой вкус. Три с половиной, длина 1,2 метра, 120 сантиметров. Товар пришел и изображен так же, как на картинке. У продавца 289 сделок за последние 6 месяцев. Ну а теперь перейдем непосредственно к распаковке данного товара. Снова всем привет! Очередная посылка из Китая в таком конверте. Вес 66 грамм. Здесь у нас тоже 66. Откроем, посмотрим, что у нас внутри. Внутри у нас набор AUX шнуров. Разных цветов. Длина должна быть 1,20 м. С позолоченными наконечниками. Кого заинтересует данный товар, дам ссылку на товар и на магазин продавца. Всем удачных покупок!